наше продолжение. Растопили малеха компрессор, лед, примерно ведро воды с него набежало. Сейчас мы его бросили на бок и пытаемся нагреть. Раскачали мы свою пушку, о, как она у нас теперь шпарит. Такие вот у нас условия, вот наш цех временный. С натяжным потолком, блядь. Вот натянули потолок, пока ничего делать. Ничего вроде для первого раза пойдет. Наша служба и опасна, и трудна. Я говорю, наша служба и опасна, и трудна. Все, сейчас нагреем, испарения все выйдут. Надо, наверное, феном, Леха, подуть к нему, что там есть, что идет, что не идет. И завтра будем ставить, пробовать чудо. Тепленький, это хорошо. Да чего только не додумаешься, блин. Какой херней только не страдаешь, блядь, лишь бы все получилось. Ну вот, пока все. Сушим. Остальное завтра.